До Сєвєродонецького відділу поліції звернулася Світлана. Вона стала жертвою шахрайства з банківськими картками. Десь -то місяць назад мені позвонили на мой мобільний телефон. Представили співробітниками Ощадбанку, начальник охорони Ощадбанку. назвав перші чотири цифри моєї лічної карточки і сказав, що намагаються зняти з моєї карточки в даний момент гроші. попросил, чтобы остановить эту операцию. Им нужно срочно дать последние цифры моей карточки. И остановят они операцию через интернет, заблокируют все деньги. Ну, я как-то дала 4 цифры карточки, и в течение 5 минут у меня сняли 6 тысяч с карточки моих личных средств. І таких випадків безліч за рік у Сєвєродонецьку зафіксовано 200 звернень особливо почастішили останнім часом до чотирьох випадків на день. Є ще два види шахрайства. Вторым видом мошенничества мы можем выделить размещение объявлений на сайтах о том, что продается та или иная продукция. Обычно гражданин, увидев объявление о том, что по заниженной стоимости продается товар, он созванивается с продавцом, и они договариваются о том, что покупатель перечисляет денежные средства по предоплате, то есть не, не видя еще товара, то есть товар еще не пришел ему, но он перечисляет денежные средства. Вот за последние две недели у нас было, что снимались денежные средства в сумме 17 тысяч гривен, перечислялись человеком, который хотел приобрести товар, 10 тысяч гривен, семь с половиной тысяч гривен. И еще одним видом мошенничества, вот, который буквально на этой неделе у нас набрал оборота, было два заявления о том, что на мобильный телефон приходит сообщение с извещением о том, что человек, владелец номера, выиграл какой-либо товар. То есть это может быть телевизор, машина и так далее. При этом его просят перечислить на банковский счет, либо пополнить счет мобильного оператора на стоимость составляющая 1 или 1,5%. Полиция закликає громадян бути пильними і за найменші підозри шахрайства телефонувати до правоохоронних органів.